Це хлопці з добровольчого Українського корпусу правого сектора, які буквально щойно повернулися, вийшли з оточення під Оловайськом. Зараз спробуємо розпитати взагалі, як це, що там було. От, ну, просто розкажіть. Розкажіть, по-перше, як ви там опинилися. Ви ж були спочатку під Амросівку, правильно? Ні, ми були не під Амросівкою, Ми приїхали на Старобєшево. Приїхали на Старобєшево в 40-й батальйон. <звіт> Мы были прикомандированы к 40 батальону. Батальон территориальной обороны Кривбас, который уже не нес э, свою изначальную скажем, задачу, а уже был как регулярные войска сборных сил Украины. Мы выполняли тоже свою функцию э, подразделения правого сектора, э, помогали э, Збройним силам Украины вести нашу войну против, э, против мразей, которые, да, да, которые зашли на, на нашу землю и которые мешают нам жить спокойно. Э, впоследствии уже бои продвигались и мы были уже под Иловайском, держали четко поставленную задачу. Э, произошло так, что ну, мы выполняли задачу до определенного момента, когда уже прошло так, на нашу территорию уже открыто зашли войска Российской Федерации, и мы попали в окружение. Мы пробыли в окружении 7 дней, э, после чего поступило <coughs> указание, что нам да, надан зеленый коридор, по которому мы можем выйти спокойно, без единого выстрела и будем, как бы сказать, на нейтральной территории, на территории, которая контролирует э, Украина, и мы будем дальше нести свою службу, и, естественно, будем продолжать. В общем, боевые задачи. москали тоже люди и умирают они так же сам. Так что мы совсем справимся. Мы на своей земле, нам терять нечего. Хлопцы. А как все это происходило, я могу? Ну, описать буквально ну, в нескольких словах это. Давайте сначалку, а. как бы было бы точнее, как там, потому что я, например, в такие страшные ситуации вот, еще не а, Когда мы были в оточине, было все нормально, то есть а, у нас было в принципе все, еды хватало, до за, за пару дней до приказа уходить, конечно, хлеб закончился, но это мелочи, Оху. боеприпасов тоже хватало. Да, половина боеприпасов пришлось оставить там и сжечь. Да. Все было уничтожено, грохот стоял такой, как будто там поле боя, когда уходили. Когда вы были и вас обстреливали с чего? А, конкретно нас не обстреливали. Когда мы были в окружении, мы еще продолжали вести бои в Иловайске. Да. Под Иловайском, да. А вы в самом Иловайске были? Мы, мы скажем да, так, мы заезжали, мы Днепру подвозили там боеприпасы. Комплект, да, ну и, естественно, с боем тоже заходили. И да, атаковали их блокпост с восточной стороны Лавайска штурмовали ферму, на которой они засели, успешно, кстати, через который потом проходил батальон Шахтар и Азов. Азов да, ну и не произошло туда тоже. А когда вы были в это где самое было, в каком месте? Все. Получается, кольцо было линия трассы Донецк-Старобешево-Кутеньково-Амбросевка. И получается все войска, которые были внутри, оказались в окружении. И вы все там продолжили вести боевые действия. Да, еще велись боевые действия, как раз тот батальон, которому были прикомандированы, 40 батальон Кривбас, еще вел успешные бои в районе Кутеникова. И достаточно успешные бои, и бои велись не против сепаратистов, не против, э, так скажем, ополченцев так называемых, а против регулярных войск Российской Федерации. А с вы знали, что это регулярные войска? А, а? Так как была подбита неоднократно техника, танки э, Т-73, в Украине таких нет, таких не выпускают, и брались в плен точно так же с другой стороны. Иловайска, в плен брались десантники, ну, военные Российской Федерации с документами. Какая їхня доля, кому их передали? Я не, не знаю. И на их технике были белые круги и белые трехугольники. Трьох, это у россиян такое. Треугольники это танки, а круги это уже все остальное. Вы сами видели такую технику? Да, да, да. Когда вырывались с окружения, мы на них наскочили. А они были в шоке, что мы шли, а перепугались не, конечно, сами. И как раз стояла их техника. А где это было, в каком месте? Это было в полях. Это да, было... В полях. Да, это было как раз первый раз... Недалеко от агрономичного, да? Ну, по дороге, да. Где-то где 40... в тех районах, где агрономичное, где-то юго-западнее, да, кажется? Точно не могу сказать. Да. Богато их было? Их там, кстати, не было много. Да, ну, если... Но у нас уже был зеленый коридор, так называемый. Да, так мы их не отрековали. Да, так как у нас был зеленый коридор, ну, естественно, мы же проходим без единицы стрельбы. У нас даже э, были была техника без Б-комплекта. Э, мы с бойцами с утра, когда мы собрались, организовались колонну. Как настроение? Да, настроение отличное, мы даже, ну, я говорил, мы даже не собираемся Кстати, стрелять, потому что... первые обстрелы, забыл сказать еще, а первые обстрелы минометов были как раз в этом перед... Как это всего называется? 3906. Да, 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 аэрономичное да, да, образование. Нет, перед аэрономичным. Вот это, 39.06 где здесь стояло, ну, там что, помнишь, да. минометы начали обстреливать нас? Ну, да, они да, где-то я... далеко работают. Ну, да, ладно, да. вылежите. И... Uh, you... Повертаємося до того, що ви розказали, що прийшов наказ виходити і що є домовлення, що вас випустять мирно, без да, стрільби, правда? Так, так, так. Ви почали виходити. Багато було техніки і особового складу, тих, що виходили? Техніки було дуже багато. я думаю, я, ну, я сразу не скажу, сколько человек було, тому що я не знаю точно. Я скажу, колона була дуже, больша, ну, порядка там, може бути, нескольких кілометрів. техника, это было... Более 15... одного километра, скажем так. Это да, два километра. километра точно было. А какие військовые объединения там выходили разом с вами, вы знаете? 51 Я, Я все точно не могу сказать. 51-я бригада, ну, часть ее, естественно. 40 батальон тоже часть. Донбасс. А Донбасс. А Днепр. Да. Донбасс. За каких обставин тебя поранило? Там по ходу истории, скажу, это будет долго. Так, рассказывай, как... В таблетку попал снаряд от АГС, от автоматического автомобиля. Да, детонировал на... на стекле автомобиля. Mm. Когда вы выходили колонну, да? Да. Да. да, уже почти, почти, да. почти, а, почти раз, уже. Да. Ну, рассказывайте, поехали вы колонной, насколько я понимаю, потрапили в заседку, Щас, правильно? Да, ехали мы колонной, колонна довольно-таки была длинная, я уже сказал. Mm -hmm. а, я, насколько понимаю, все это было ну, очень четко было спланировано акция по нашему выходу. Э -э нас э начали обстреливать с каждой стороны, наша колонна разворачивалась. Это все, я думаю, было сделано для того, чтобы нас заманить именно туда, куда нужно. А там, куда мы нужно попали, нас уже начали полностью... Нас раздробили, а потом начали... На уничтожить. несколько частей колонну. А нет, потом нет, уже нет. нас начали точечно и очень сильно кучно нас начали. Ну пока мы уходили, мы тоже смогли их зацепить и уничтожить, что-то смогли, скажем так, за собой унести. Ну так как мало кто поверил, что у нас будет действительно очень все зеленое и просто. Вооружились, составили боекомплект. И, Вы естественно, в ответ и танки тоже стреляли, и... А с чего взагалі вас атакували, когда была эта заседка? О -о -о. А за, абсолютно со всего было. Да, всего. да так было стрелковое оружие. Уже... Гаубицы, танки были, АГСы, это не не уже не не при самом выходе возле Старобешева. Там Ты уже говори, были, 8, заняли господствующие высоты, они как бы заняли, и уже там видно было, что действительно слаженное командование, слаженная группа. И работали да. все прицельно, кучно, уже, наверное, видимо, пристрелялись по местности. До этого да. э, техника, ну насколько я знаю, все уничтожено, что вообще да. техника никак не выехала из все есть вы, вы еще вас, может быть, с прямого на в ту заседку, можете так, так сказать? Да, я да, думаю, да. окружили. Я думаю, и да. начали нас убивать. Но как бы у них это не очень-то и вышло. Потому что мы тоже-то начали отстреливаться, mm. тоже очень много людей из их стороны положили, но если бы нам сказали, что нужно прорываться... Так мы бы прорвались, мы бы потерь намного меньше. Нам сказали, что у нас зеленый коридор, и мы. Да, да, мы ну, Клина, да, да. не клином, но если бы вышли атаками, то не пробивали изнутри, то меньше бы потерь было. Ви казали перед цим, що тричі відбивали якісь атаки, ну, наших хлопців. Да. Можете да. розказати, як было? Ну, в принципе, как было, ехали, засада, стреляют, мы, естественно, тоже в ответ стреляем, понимаем, что, естественно, что может быть дальше, мы разворачиваемся, едем в другую сторону, находим другой путь. Пытались уходить поля У вас было еще искренне стрелять сквозь брови? Ну, это все зависит уже, кто нашел учился и у кого что было. У нас в машине были РПГ, но с машиной РПГ, к сожалению, нет возможности везде только фильм. То бишь мы говорили, что даже в этой пешки ситуации падали духом. Mm -hmm. Да, кто я, кстати, вот сколько мы ехали, все, все, кто там потерял технику, кто передвигался пешком, всех по возможности собирали, ложились один на одного, мы ехали, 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 и я видел всех, даже раненых и мертвых видел, ну погибших, тех, кто был ранен Никого в глазах я не видел отчаяния. Все, естественно, хотели дальше, дальше, дальше. То есть вы уверены, что если не бороться, то будет перемога, и мы можем перемогти Российскую Федерацию? какая Российская Федерация? Мы не то, что российскую федерацию, мы дальше зайдем, если нужно будет. Только главное, нас не трогайте, мы на нашей земле. Мне без разницы, Российская Федерация, Европа. Кто? у меня одна страна, я ее люблю. Какая бы она ни была, это моя родина, это мой дом. И многие точно так же думают. И, к сожалению, много кто не вышел, ну, я могу сказать, они все настоящие войны. Насколько я поняла, когда вас уже раздробили, то вам помогали местные мешканцы выйти, правильно? Да. Очень, очень большая благодарность местному населению, которое сейчас Подвергаются очень большому, так скажем, насилию, люди террору, да, которые, так скажем, букв практически буквально белого цвета не видят, они сидят в подвалах, прячутся, семьи, дети маленькие, подвергаются различным обстрелам артиллерии, боятся, и, и они, мы с ними общались, они верят, что за нами будет правда, что мы победим. Ну а так приблизно в этом районе. Ну ваша субъективная думка. великий відсоток населення підтримує поддерживает их, тих? Э, знаете. Скажем так. Я их скажу... поддерживают лишь большинство. Их поддерживают только те, кто э, не видел их, кто их видел, их не поддерживает. Вы еще рассказывали, я розстрілювали тех, кто хотел здатися. Да. Расскажите. Когда мы уже были в селе, естественно, мы не видели, но мы слышали. По улицам уже проезжали машины. Тот, кто хотел сдаться в плен, подходил, как получается, к ополченцам. Ну, насколько мы уже поняли, после наших наблюдений. Ну, после в общем, к этим разум они подходили. Да российские были уже войска или сепаратисты, так скажем, ополченцы эти. Мы сдаемся в плен. Они отвечают, так как вы сдаетесь в плен, вы же убивали, вы наших пацанов там отправили на тот свет, держи и стреляли, и уже никто не говорил. Целиком у Сури было? Это Блин, было... а вот, понимаете, мы сейчас людей подставим. Да, мы сейчас людей реально так подставим. А, все, если кого-то подставить, то не треба, да. да. как это